Легкий способ бросить курить. Не давай табачным компаниям набивать себе карманы. Бросай курить, бросай. Жми на ссылку в описании. Снова от меня ветер злых перемен тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. О, никак, какие люди. Я смотрю, у меня борода решает вопрос. Борода решает вопрос. Если есть борода, я скажу тебе да. Ника. О, Гюнель тоже. О, сборная в силе. Что делаем, ребята? Мы все скучаем по мне. И как пришла, зашла, да короче. Да короче. У тебя есть борода, я скажу, побрейся, мужик. Это пошел ты к черту. У меня бороды мало, да, слишком мало. Вот моя борода всего лишь столько. Ты ебаный в рот. Не нужна мне такая борода. Я хочу бороду отрастить. Отрастить бороду. Снова от меня ветер злых перемен. Это не борода, это щетина, да. Ты права, девушка, ты права. Или даже ты не права, ты знаешь кто. Ты загранпаспорт, ты шахсят фасигас, ебаный в рот. Какой я смешной. Нигар Алева. Нигар, можно узнать, кто ты такая вообще? Просто у меня есть одна грубница, ее тоже Нигар звать. И причем Алеева, да, ебаный в рот. Я надеюсь, это не ты, да. Я очень сильно на это надеюсь. Ага, 15 лет. Шукер Аллаха. Ты в Уруси ты живешь? Я в Баку. А Агран или Мазарама? Я в Баку. А где ты учишься вообще? Снова от меня ветер злых перемен. 267 школа. Нет, я не знаю эту школу. Балажан Дёбади буду. Да, короче, привет. О, братан, как ты? Как ты? Каха. Каха, ты просто секс-машина. Нормально, брательник. Все в порядке, все в порядке. Always alright. Ты вообще не знаешь про Баку, ведь ты-то? Нет, я сейчас в Баку вообще-то. О, Сабина, привет, Сабишка, как дела? Сабина, можно я тебе один вопрос задам? Серьезно? Что за серьезность? Привет. Тебе тоже привет, Сабишка. Можно я тебе один вопрос задам? А, Сабина, ты в Баку, да, я в Баку. А, Сабина, откуда ты? Че нам какая-то от Забрата далеко же? Да, я брат, Забрат. Блядь, нихуя себе, знаешь Забрат где? Баку. О, понятно. А сколько тебе лет? Наверное, ты маленькая. Сладкая такая, маленькая. Я вообще в 9 микрорайоне. А, я вчера был в 9 микрорайоне. Я там в футбол играл. Почему это? Ну, не знаю, так почувствовалось. А сколько тебе лет? Если не секрет. Не, я старая. А, понятно. 250. 250 или 25? А в парке там еще площадка. Нет, там, знаешь где? Напротив 9-этажек, там где пожарной нету. Вот там почти... Ну, когда поднимаешься сзади Тарлан, Шадлых Сарай, там, не знаю, да хуй его знает. Да, короче, там 3 стадиона. Снова от меня ветер злых перемен. Да там еще 260. Ну, не знаю. Я там только на футбол. Сабина, ты почему не отвечаешь на мой вопрос? Ты че такая дерзкая? У меня же есть борода, ты почему не говоришь мне да? А? К черту ты мне да не говоришь?
Я отходила, понятно. Я говорю, что тебе 25, что ли. Это щетина. Ну ладно, пусть будет щетиной. Щетинкой. Ну пока, что дерзости, куда пойдешь? Ну да пошел ты. Ладно, я шучу. Я все это любя. Разговариваешь как типичный азербайджанец. Да потому что я азербайджанец, ты тоже. А ты откуда вообще ты? Гулять, ну иди гуляй. Иди погуляй. Сабишка, что не отвечаешь? Я вопрос задал. Ладно, не 20. Давно не 25. А сколько? А сколько тебе лет? Вообще, сколько тебе нужно? Скажи, я отдам тебе свою жизнь. Я буду рядом, где бы ни жил. В любви нет чужих, да, не понимаешь? Dikkat, min xav hədiyyə 53-53 bir SMS göndər, qəbul et 30 dəqiqəm var, tələs, tut cəhənnəm ola, axırın gəlməyə yeri gedəyə bədən. Балаян Альбина. О, Альбина, слыши, армянка что ли? Дай, брат, пока что тишина. Да снова от меня ветер злых перемен. Альбина, армянка, ты чё, жучок, что ли? Тебя послали, чтобы тут, блядь, информацию да подать этим армянам. Да хуй с вами. Эй, almadan adam, ey, lazım dövdün ha. Снова от меня ветер злых перемен. Тебя уносит, не оставив мне даже тени взамен. И он не спросит, может быть. Да не видишь, как я на Алиева похож. Это, блядь, пошел нахуй. Арцах наш. Арцах наш. Арцах мой. Карабах мой. Ладно, давай валите нахуй. А я пойду нажрусь. Давайте, давайте. Целую вас всех в попочку. Он, Наташа, я тебя люблю, но не сейчас. Я кушать должен. Надо живот наполнять. Давай, пока, пока, пока. Давай, давай.